Так. Сначала не хотел ничего снимать по поводу там, как, за, как менять, и так в интернет весь заваленный. Ну ладно, все равно добавлю. После того, как снял колесо, снял стопор отсюда, шплинт, расшплинтовал, пока еще гайку не открутил э, шруса привода. Значит так, ослабил болты стойки, открутил болт крепления тормозного шланга, пока еще не знаю, понадобится ли снимать суппорт, посмотрим. Не помню, разбирал уже, забыл маленько. Ладно, посмотрим дальше, продолжим. Ослабил, ослабил гайку рулевой тяги у меня нет съемника поэтому я делаю так вот гайка она была закручена я ее укручиваю чтобы она, ну, выступала за резьбу и так, где она у меня вот у меня алюми... алюминиевая выколотка чтобы ничего не помять, я пробиваю через нее. Снизу бью, выбиваю. Просто неудобно сейчас показать одной рукой. Как это сделать-то? Надеюсь, видно. В прошлый раз она шустрее выскочила. Протянем. Края все-таки на зубчики заминаются, значит, нужно так вот лицо сделать. открутили. Крутим стоечку. Стоечка, стоечка, так это, вот. Опа. Так вот. Теперь мы можем это снять. До конца В сторону вести, так что тут у нас люфтов нету, нету, пока нету, но скоро, скоро даст о себе знать. уже вот свободненько начинает шевелиться, Она еще поработает, ну посмотрим, сколько еще поработает. так, дальше Дальше у нас идет суппорт, не суппорт, а ступицу стопорили, убрали. Теперь. Теперь это вот так поворачиваем. Поворачиваем и так поворачиваем, поворачиваем. О, и второй тоже можем убрать свободно убрать. Ага, вот тут-то точно. Все. Теперь я вижу, что суппорт тормозной все-таки надо убирать, потому что болт стойки, крепление стойки упирается. Вытащить я не могу. Ладно. Сниму суппорт. Ну, суппорт крепится на двух болтах. Здесь один. И там внизу один. Сниму, потом продолжу. Так, пробуем по-другому. Не снимая суппорт. Делаем так. Поворачиваем ступицу. Наклоняем ее. фиксируем. Вот так вот зафиксируем. Дальше. Так вот, вот, наклонилась она у нас. Вот в таком виде получилось. Так, телефон пока поставлю. знать что суппорт снимать не надо тормозной так друзья вот так вот. по максимуму отогнул повернул максимально отогнул все он свободно вышел свободно вышел Пыльник я менял буквально недавно. Поэтому я знаю состояние, внутреннее состояние шруса я знаю. Там. Тут у нас подшипник ступится новый. Так. Ну что относительно здесь у нас тоже ничего не люфтит, не болтается. остальными блоками надо будет заняться. Ну ладно, что-то я ушел от темы. Сейчас разберу. О, как он там внутри гуляет. О, получается. Большой люфт внутри. Он ощущается прям. Может, то. Да. Внутри. Внутри ощущается. Ну, болтается все там. Ну, Разбитая она, я помню, что было, но это ладно, сейчас я разберу и покажу дальше. Так, снимаю я. Снимаю я прямо на месте. В прошлый раз я снимал, но чуть-чуть помучился. Э -э, впервые я снимал его. На другой машине снимал, было проще. Здесь э -э, за счет удара снимается шруст. Но я в дальнейшем покажу. Сейчас я сниму пыльник и дальше продолжу. Итак, все-таки суппорт тормозной снял. Так, намного удобнее работать без него. Здесь практически вообще хорошо э, ступится, ложится практически, делай, что хочешь. Вот снял. Пыльник снял. Сейчас буду выбивать. Так сразу что хочу сказать в магазине посоветовали прежде чем начинать работать и вообще все ставить для начала посоветовали вставить шлицы проверить что все четко встает проверил все хорошо по шлицам проходит убедился ладушки так ну теперь как бы зафиксировать камеру чтобы было видно даже не знаю Так, вроде что-то видно. Что-то видно, ладно? Будем пробовать. Немного, так сказать, потанцуем. В прошлый раз я не помучился. Первый раз снимал. Опыта не было так выбивать. Сейчас посмотрим, как у нас в этот раз получится. Итак, вот. Я выбиваю лемишкой вот такой. постелил, чтобы на вытянутых руках работать. И бью вот сюда, в это место. Вот сюда. Буду вставлять вот так и выбивать. И будем пробовать сейчас. Надеюсь, телефон не упадет. животами я клево обращаюсь. ну к кошакам он с вот этажа выкинет на крышу прям окном, напротив но ну, я живу у меня крыша вот так кольше не смотри а да я не знаю ну может сам не знаю а что делать не вкусно ну, ну, вроде живой еще дышит а где он

Ну вот, в общем, видим, что все разбито. Уничтожены все шариковые каналы. Ну, квадрат этот вообще просто. Просто жесть. Уничтожен. Сейчас будем ставить новый. Не знаю, есть ли смысл кольцо ставить новое. Ну раз дали, значит подставим. не хочу я снимать его. Не буду ставить новое, новое кольцо. Оставлю его все на памяти. Значит, так. Поднимаем смазку. da 何